Мои юные слушатели, а также их родители и родители их родителей, я приветствую вас в студии Интесар. Мы продолжаем с вами удивительное путешествие по книге Марины Становкиной, которая называется «Усатые, пернатые и хвостатые». И сегодня у нас 2 февраля. Рассказ называется «Кто свистит на восходе?». И золотой стих на сегодня. Тогда волк будет жить вместе с ягненком, и барс будет лежать вместе с козленком, и теленок, и молодой лев, и волк будут вместе, и малое дитя будет водить их. Исайя 11 глава 6 стих. Среди грызунов особо выделяются сурки. Они похожи на белок и сусликов одновременно. Между собой эти зверьки общаются с помощью свиста. Даже восход солнца сурки встречают свистом, словно радуются новому дню. Часто можно увидеть, как сурок встает на задние лапки и принимает позу столбика. Он берет в передние лапки листик или другую еду и смешно жует ее прямо стоя. Сурки живут в норках с небольшими выходами. Эти норки очень длинные. Они могут достигать 15 метров в длину. У сурков много врагов. На них охотятся волки, пумы, рыси, медведи и даже хищные птицы и змеи. Очень грустно, что в нашем мире не все животные живут мирно с друг другом. Но Иисус обещал, что скоро вернется и заберет нас в лучший мир, где не будет опасности и зла. В Божьем Царстве никто не будет охотиться на других. Все будут жить в полном согласии друг с другом. И наставление на сегодня. Помолись о том, чтобы Иисус скорее пришел и принес нам мир и согласие. А знаешь ли ты, на Аляске 2 февраля отмечают День сурка. В этот день люди внимательно наблюдают за поведением этого зверька и определяют, долго ли будет зима или скоро ли наступит весна.